одно, уходит в вот, небытие, нашедшее и наступающее, встретили церковный закон. И сегодняшней ночь, чаем гортанским, и просить Божьего благословения на наступающий и в эту святую пошедший уже год, что Господь этот год покрыл милостями своими, здоровьем и любовь, все Господь сделает, чтобы мы едины были святым народом Божьим, единой Церковью Божьей, чтобы единая Русская Святая Церковь нас освящала во главе и под Господь дал нам и изобилие плодов земных, и времена мирные в этом году дал. Чтобы Господь дал, чтобы без венчания не вступили в ад блуде, на что мы просим благословения, вступали в жизнь. Сейчас будем молиться во святую помощь нашей обители. И помогай Господи Божий на этот наступающий Новый год милости Божьей. Призывай нас светлых людей, наших правных и памятных. Тем Господь и милости будет нам совершить. И Господь, и Вселенная. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Помилуй нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззаконие наше. И остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и припадем Христу, Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и припадем самому Христу, Цареве Богу нашему. Тебе подобает песнь Божия в Сионе, и Тебе воздастся молитва во Иерусалиме. Услыши молитву мою, к Тебе всяко плоть приидет. Славися беззаконник, примогоша нас, и нечестие наше Ты очистиши. Блажен Его же избрал еси и приял, селиться во дворях Твоих, исполнимся во благих дому Твоего. Свят храм Твой, дивен в правде, услышаны Боже, Спасителю наш, упование всех концей земли, и сущих в море далече, уготовляя горы крепостью Своею, припоясан силою, смущая глубину морскую, шуму волн Его кто постоит, сметутся языцы, и убоятся живущие в концах от знака Божия, наполнися вод, уготовал еси пищу. Если пищу им, яко тако есть уготование, бразды овчии, и удоле умножат пшеницу, воззовут, ибо воспоют. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Молимся! Господи, помилуй! О Всевышнем мире и спасении душ наших, Господу помолимся! Всем причте люди Господу, еже во Христе с сестрами, Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
свете обители сей, свеже благоприятным быть и молением нашим, и простите нам, и всем людям. О, еже благословите начаток и провождение лета сего, благодати и человеколюбие своего, время... гнев свой, праведно наны грех ради наших движимы, Господу помолимся. Господень на мне, и Боже ради помазания,
благовестите нищие, ослабьте, исцелите сокрушенные сердца, проповедайте плененным отпущение и слепым прозрение, отпустите сокрушенные ворота, проповедуйте лето Господне приятно, и согнув книгу, отдав слузе сей, и всем солнце, очи бегу взираши на ней, и начат глаголоти к ним, яко днесь сбыться Писание с его ушей вашей, и всичьи свидетельствуху ему, и дивляхуся о славе всех благодати, исходящих из уст Его. Слава Тебе! Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Рцем сии от сия души и от всего помышления нашего рцем. Вседержителю Божий, Отец наш, молимся, услыши и помилуй. Помилуй на Господине нашем Высокопреосвященнейшем, митрополите Ларионе, священном архимандрите, святые обители сия. Святую Русскую Православную, обитель нашу святую, весь град и все грады и страны. Thank you.
Тебе, Богородице, слава Тебе, Святый Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, Святейшему Патриарху Московскому и всея Руси, и Архимандриту, и Господину нашему, Высокопреосвятому. За прошедший мирный, наступивший уже нынешний год милости и благости Божией. Отцы, братья и сестры, помещающиеся, да сохранит Господь наше достояние, мудрость, управляет Донбасс, право память, слово истинное Богу. Дай, Господи, чтоб этот год семьи действительно был поворотным в семьях наших. Счастье и в этом году во славу Божию. Ну, сейчас по обычаю народному будете по церковному подходить к Христу слова. С Новым годом! С Новым годом! С Новым годом! Колядочки подпустим. С Новым годом. Держите меня. С Новым годом. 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 Давно не знаю. Вечный Бог,
Thank you.
посадил нас праздником. Должно быть красная шапочка. После службы посыпали. Среда посетили.
Господи, воззову, Боже мой, да не примолчишь и от меня. Обрезани бысте, обрезанием не рукотворным. Бог молитвами Господа нашего Иисуса Христа. Его, и нарекоша имя Ему Иисус, нареченное ангелом, прежде даже не зачаться во чреве, ящим им во Иерусалим по обычаю праздника, и скончавшим дни, и возвращающийся им, оста отрок Иисус во Иерусалиме, придоста дне пути искаста Его во сродницах и в знаемых, где учителей, и послушающа их, и вопрошающа Его достоит быть ими. И та не разуместа глагола, и же глагола имо. Священно архимандрита, да помянет Господь Бог.